просто начнем с молитвы. Просто будем молиться. Будем нуждаться в Боге, будем готовить свои сердца для этого слова, которое Бог для нас приготовил. Аминь. Бог здесь, Бог живой, и Он среди нас. Где двое или трое собраны, Бог посреди них. Аминь. И мы здесь собрались, нас больше, чем двух. Мы можем верить на основании этого слова, что Бог уже посреди нас. Аминь. Поэтому даже простем свои руки и просто будем молиться. Аллилуйя, Господь Иисус, аллилуйя. Аллилуйя, Господь, аллилуйя Тебе. Господь Бог, спасибо Тебе, мы благодарим Тебя. Господь Бог, спасибо, мы возвеличиваем имя Твое. Господи Боже, спасибо Тебе за этот новый день. Господь Бог, спасибо Тебе за дыхание. Господь, спасибо за здоровье. Господь, спасибо за жизнь. Господь, спасибо за наших детей. Господь, спасибо за наши семьи. Господь, спасибо Тебе за то, что мы можем увидеть сегодня друг друга. Господи Боже, мы возвеличиваем и мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя. И мы приходим к Тебе, Господи Боже, со смиренными сердцами. Мы раскаиваемся перед Тобою. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты омыл, очистил нас от всякого греха. Господи Боже, мы просим, прости нас каждый грех, омой нас своей кровью, очисти нас от всякого беззакония. Господи Боже, мы возвеличиваем Тебя. О Боже, мы благодарим Тебя. Мы ходатайствуем за молодежь. Мы ходатайствуем за подростков. Мы ходатайствуем, Боже, за их духовное состояние. Мы молимся за них, за их сердца, Господь. Чтобы их сердца, Боже, горели для Тебя. Мы молимся, Господь, чтобы они получили откровение о Тебе. Боже, откройся им. Откройся им, Господи Боже. Откройся им. Мы видим нашего Господа. Господь Боже, в раннем возрасте. Он был в храме. От познания Бога удивлялись люди. Боже, откройся нашим подросткам. Откройся нашей молодежи. Откройся нашим детям. Пусть у них, Боже, будет личное познание. Пусть они начинают знать Бога лично. Пусть Бог, Ты начинаешь открываться им каждый день, Господи. Открывайся им. Открывайся им. И мы разрушаем. Мы разрушаем план врага. Мы разрушаем все, что дьявол планирует по отношению к нашим детям. По отношению к нашей молодежи. Мы разрушаем его проделки. Для того, чтобы просто затмить их взгляд. Затмить их разум. Для того, чтобы свести их духовную жизнь на ноль. Во имя Иисуса Христа мы стоим против этого. Мы провозглашаем, что наши дети будут знать Бога. Наши дети будут служить Богу. Наши дети принадлежат Богу. Мы утверждаем это во имя Иисуса. Господь, спасибо Тебе. О Боже, мы благодарим за молодежь. Благодарим за подростков. Благодарим за молодежь. Аллилуйя. Шандарабосе керелея. Киндарабоси кирабросо тролея. О кандарабоси кирабросо ndокоборолоя. Господь, мы благодарим за нашу молодежь. Келамасиндуя. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе, Иисус. Спасибо Тебе, Царь Царей. Тебе, наш Отец Небесный, потому что Ты есть свет, и нет в Тебе никакой тьмы. Ты есть любовь, Ты есть святость. Мы преклоняемся перед Тобой, наш Бог. Мы возносим Тебе всю хвалу, все благодарение, потому что Ты один достоин. Потому что я знаю, кто со мной. Потому что Господь Небесных воин со мной. Святый Израилев со мной. Спаситель со мной. Бог сильный со мной. Бог Иегова Рафа, мой целитель, со мной. Бог Иегова Ниси, мое знамя, со мной. Мой шалом со мной. О, Господь, мы благодарим Тебя. Иегова Иры, Бог, усматривающий мою нужду, Он со мной. О, Господь, благодарю Тебя, Бог. И я поклоняюсь Тебе просто за то, что Ты со мной. Просто за то, что Ты мой Бог. Просто за то, что Ты мой Царь. Просто за то, что Ты возлюбил меня. Я поклоняюсь Тебе, Господь. Слава Тебе.
сошедший во тьму, открыл мне глаза, дал мне жизнь. Сердцем своим я тебе поклоняюсь, вечно с тобой буду жить. Тебе я поклоняюсь, пред тобой склоняюсь, говорю тебе, ты мой Бог, ты один достоин, ты один прекрасен, поклоняюсь я у твоих ног. Царь всех времен, о, как ты возвеличен, слава тебе в небесах. На землю сошел ты в смиренном обличии, ради любви был распят. Тебе я поклоняюсь, пред тобой склоняюсь, говорю тебе, ты мой Бог, ты один достоин, ты один прекрасен, поклоняюсь я у твоих ног. Тебе я поклоняюсь, пред тобой склоняюсь, говорю тебе, ты мой Бог, ты один достоин, ты один прекрасен, поклоняюсь я у твоих ног. Мы поклоняемся тебе, Господь. Ты один достоин, ты один прекрасен, Господь. Ты царь всех времен. Ты Господь, ты наш Творец. Ты Альфа и Омега. Ты начало и конец, ты наш Создатель. Мы просто поклоняемся тебе. Мы превозносим тебя, наш Бог и наш Царь, наш великий Господь. О, Господь, мы просто открываем наши сердца перед Тобой. И пусть наша хвала, она поднимается к престолу благодати Твоей, Бог. Отец, мы славим Тебя. Пусть эта хвала наших уст, она будет благоприятна для Тебя. Бог, мы превозносим Тебя. Слава Тебе. Слава Тебе. Слава Тебе. Свет в этом мире, сошедший во тьму, открыл мне глаза, дал мне жизнь. Сердцем своим я Тебе поклоняюсь, вечно с Тобой буду жить. Ты свет, скажи. Ты свет в этом мире, сошедший во тьму, открыл мне глаза, дал мне жизнь. Сердцем своим я Тебе поклоняюсь, вечно с Тобой буду жить. Скажи от всего сердца сейчас. Тебе я поклоняюсь, пред Тобой склоняюсь, говорю Тебе, Ты мой Бог, Ты один достоин, Ты один прекрасен, поклоняюсь я у Твоих ног. Тебе я поклоняюсь, пред Тобой склоняюсь, говорю Тебе, Ты мой Бог, Ты
достоин, Ты один прекрасен, поклоняюсь я у Твоих ног. Слава Тебе, Господь. Мы поклоняемся Тебе. О, Господь, слава. Слава Тебе, Господь. Боже, нет ничего прекраснее быть в Твоем присутствии. Господь. Аллилуйя. Слава Тебе, Господь. Аллилуйя. Слава Тебе. Аллилуйя. Слава Тебе. Слава Тебе, Господь. Мы продолжаем тему «Божественный порядок». Nous continuons le terme sur l'ordre divin. Пятая часть. Cinquième partie. Знаете, эта тема, она очень важна. Vous savez, ce thème est très important. В этой теме мы говорили о многих вещах. Dans ce thème, nous avons parlé de beaucoup de choses. 4 части. Nous avons déjà parlé il y a eu déjà 4 parties. Мы говорили о порядке в творении. Nous avons parlé de l'ordre dans la création. Мы говорили о порядке в семье. Nous avons parlé de l'ordre dans la famille. Мы говорили также о грехопадении. Nous avons également parlé du péché originel. И мы говорили фактически, не мы, но та тема, которая была именно о духовной свободе, мы говорили именно о порядке в духовной жизни. Et dans le thème que nous avons eu par rapport à la Amen. liberté, nous avons également parlé de la liberté dans Духовной жизни. dans la vie spirituelle. Аминь. Amen. Потому что это был порядок, то есть вот как вообще садиться себе в порядке в духовной жизни. C'était comment se mettre en ordre dans la vie spirituelle. И также мы будем говорить с вами о финансах, о духовной порядке в финансах. Nous avons également parlé de l'ordre dans les finances. Мы будем говорить Nous allons parler и также в церкви. et nous parlons également de l'ordre dans l'église. По поводу финансов, Par rapport aux finances, на эту тему я пригласил сегодня утром. par rapport à ce thème, позвонили j'ai ему. invité aujourd'hui ce matin, Я позвонил пастор Иван Стабили, j'ai appelé le pasteur Yvan Stabili и он эту тему будет учить у нас. et c'est lui qui va nous enseigner sur ce thème. Это будет 10 Ça sera le 10 воскресенье и dimanche 12 во вторник, то есть et 2 le дня. 12 mardi. Ça sera 2 jours. Аминь. Amen. Это будет пастор Иван Стабили. Ça sera le pasteur Yvan И Stabili. он дал добро, поэтому это хорошо. Я верю, что мы будем благословены. Il a accepté de venir. Je pense que nous serons bénis. Поэтому о порядке в церкви я буду учить сейчас. Voilà pourquoi И следующее воскресенье. je vais parler aujourd'hui de l'ordre dans l'église et le prochain dimanche également. И 10 числа это будет уже о порядке в финансах. Et le 10 juin, ça sera maintenant l'ordre dans les finances. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, Деяния апостолов, 28 главу. Et quand nous lisons l'acte des apôtres au chapitre 20, 20 главу, вернее. Деяния. acte des apôtres, le chapitre 20, Я читаю с 27 стиха. nous lisons du verset 26. 27 стиха читаю. On lit du verset 27. Ибо я не упускал возвещать вам всю волю Божью. Итак, внимайте себе и всему стаду, в который Дух Святой поставил вас блюстителями, пасти церковь Господа и Бога, которую Он приобрел себе кровью Своею. Аминь. Amen. Car je vous ai annoncé tout le conseil de Dieu sans en rien en cacher. Prenez donc garde à vous et à tout le troupeau sur lequel le Saint-Esprit vous a établi évêque, pour paître l'église du Seigneur qu'il s'est acquise par son propre sang. Amen. Итак, это стих говорит нам, это слова апостола Павла, Et ce passage biblique qui sont les paroles de l'apôtre это перед его Paul, смертью. c'est avant sa mort. Он собрал церковь. Il a rassemblé l'église, Но не члены церкви, pas les membres de l'église, это были в милит.
Et c'était On en s'abrite élite. nós chamamos de pastor conferência. Il a fait comme une conférence des pasteurs, si on peut le dire. Também estamos on s'abrite se presbiterov, on pega se presbiteros. On gavari ida sulva que presbiteram. Il partageait cette parole à des responsables des églises. E on gavari stubui presbiteri anibil ochin vnimacelna, shubi animagli pasti Bożu cerkwi, ta Bożia cerkwi, to jest on utaczniet, ta nie wasi cerkwi, a na Bożia. Et il parlait aux Bóg évêques. postawil proszę was jak bluścicili. Et il parlait aux évêques, il leur a dit que vous devez prendre soin de l'église de Dieu parce que ce n'était pas votre église. Le Seigneur vous a établi pour que vous preniez soin du troupeau. Amen. Amen. I tak, I voilà. eta cerkw Bożia, Paweł говорит об этом. Et l'apôtre Paul dit que cette église, c'est l'église de Dieu. No tak jak eta cerkw Bożia, Mais comme c'est l'église de Dieu, Bóg postawil bluścicili. Dieu a établi des évêques. To jest ludzi, którzy zaboczą o cerkwi. Les gens qui s'occupent de l'église. Другими словами, напрямую, чтобы вот, как бы Бог заботится о церкви, минуя какого-то человека, который он поставил, это не функционирует. Ça veut dire que si on peut le chercher à le comprendre, c'est comme si le Seigneur a mis son église, il a établi l'église, mais il ne peut pas diriger cette église sans passer par une personne qui sera responsable. Не потому что он не может. Ce n'est pas parce qu'il ne peut pas. Бог все может. Le Seigneur peut tout faire, Но он так функционирует. mais il sort. Аминь. Amen. Поэтому Павел, который был ответственным служителем, он говорит им, смотрите, это церковь Божья. И Бог выкупил себе эту церковь ценою крови Сына Своего. Это самая дорогая цена, которую Бог просто мог отдать, это кровь Сына. Поэтому будьте, я вас умоляю, пасите. Знаете, это как бы он, это знаете, как человек перед смертью, он как завещание, он дает им. Et ici, l'apôtre Paul, qui était le responsable de l'église, était en train de parler aux évêques en leur disant que le Seigneur a acquis cette église par son sang. Donc je vous demande de prendre soin de cette église qui est l'église de Dieu. Amen. Amen. Поэтому никогда церковь не была церковью человека какого-то. Voilà pourquoi l'église n'a jamais été l'église d'une personne, Это церковь Божья. c'est l'église de Dieu. Амен. Церковь, это церковь Божья. L'église, c'est l'église de Dieu. Но Бог нас ставит человека, который будет как бы пасти. Mais le Seigneur établit une personne qui va s'en occuper. Но этот человек пасет не свою церковь, он пасет Божью церковь. La personne qui est établie s'occupe pas de son église, mais de l'église de Dieu. Это очень важно. C'est très important. Поэтому никогда Voilà pourquoi церковь не была как бы таком, ну, как частно, да, какой-то частную собственность какого-то человека. Это церковь Божья, Voilà и pourquoi он ставит l'église человека. n'a jamais été la propriété d'une personne. C'est l'église de Dieu qui a établi une personne qui va s'en occuper. Amen. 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 Поэтому, говоря это, Voilà pourquoi parlons de cela. я как пастор En tant que церкви pasteur de l'église, хочу именно эту тему немножко приоткрыть о Je- порядке в церкви. je veux ouvrir, développer ce thème par rapport à l'ordre dans l'église. Потому что мы живем в такое время Parce que nous vivons dans un monde и в таком месте, et dans un endroit где очень часто ударение ставится или же ставилось на то, какое должно быть отношение пастора к людям. parce que nous vivons dans un endroit là où l'accent est mis, quelle doit être la relation entre le pasteur et les gens. И люди привыкли к этому. Et les gens sont habitués à cela. Но мы должны иметь нормальный баланс во всем. Nous devons avoir une balance normale dans tout cela. Библия говорит нам, La Bible déclare, 1 Коринфянам 14, наверное, 23 или 33, что Бог есть Бог не устройства, но порядка и мира. le 1 Corinthiens 14e chapitre, on dit que Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais c'est un Dieu de l'ordre. 14:33. Есть? Хорошо. Итак, Бог не есть Бог непорядка. Dieu n'est pas Il est un Dieu besporiadka. de désordre, Бог порядка. c'est un Dieu d'ordre. И смотрите внимательно, потому что Бог не есть Бог не устройства, но мира. В других переводах не устройство как бы беспорядка. То есть Бог не есть Бог беспорядка, но мира. Другими словами, порядок, который Бог делает, рождает мир. Ici, il est écrit que Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix. C'est-à-dire que l'ordre que le Seigneur met apporte ou bien enfante ce que nous appelons la paix. Amen. Amen. Бог есть Бог мира. Dieu est un Dieu de paix.
Поэтому, если у нас есть Иисус в своих сердцах, Voilà pourquoi si nous avons Jésus dans nos cœurs, мы должны стремиться к миру. nous devons aller vers la paix. Бог дает мир. Dieu donne la paix. Бог есть Бог мира. Dieu est un Dieu de paix. Аминь. Amen. Мы не можем просто быть в мире с Богом и при этом не быть в мире с окружающими нас людей. Nous ne Людьми. pouvons pas avoir la paix avec Dieu et ne pas avoir la paix avec tout le monde qui nous entoure. Господь Иисус в своей первосвященнической молитве, Seigneur Jésus, dans sa première prière, Он сказал такие слова. il a dit ces mots: Мир мой даю вам. Je vous donne ma paix. Не так, как этот мир дает. Pas comme donne ce monde. О каком мире он говорит? Именно мир как о состоянии души. Il parle de quelle paix? On parle de la paix ici qui montre dans quel état se trouve notre âme. Аминь. Amen. Поэтому люди очень часто, когда мы каемся, мы говорим так, что мы теперь имеем мир с Богом. Voilà pourquoi souvent il arrive quand les personnes donnent leur vie à Dieu, ils disent que maintenant j'ai la paix avec Dieu. Это правильно. C'est une bonne chose. С Богом теперь у нас мир. Nous avons maintenant la paix avec Dieu. Но во второй степени теперь мир, у тебя мир с Богом, но теперь мир Его должен быть в твоем сердце. De l'autre Чтобы côté, в твоем сердце был мир теперь. la paix de Dieu doit être dans ton cœur pour que dans ton cœur tu puisses avoir la paix. Знаете, мы с тобой можем быть в мире, но при этом, как бы так, без отсутствия таких внешней вражды, но внутри тебя может быть не мир. Je peux être en paix avec toi sans avoir de disputes quoi que ce soit, mais peut-être à l'intérieur, il peut y avoir l'absence de cette paix. Поэтому мы должны стремиться к тому, чтобы иметь мир внутри своих сердцах. Nous devons tout faire pour avoir la paix dans nos cœurs. Библия говорит нам, Исайя 26, La Bible nous déclare dans le livre d'Ésaïe, le chapitre 26, стих 12. le verset 12. Господи, Ты даруешь нам мир, ибо все дела наши Ты устрояешь для нас. Господи, Ты даруешь нам что? Мир. Et ici, il est écrit: Éternel, tu nous donnes la paix, car tout ce que nous faisons, c'est par toi que nous l'accomplissons pour nous. C'est toi qui l'accomplis pour nous. Аминь. Amen. Бог даруешь мир. Второй. Le Seigneur Числа donne la 6 paix. главу, стих 26. Nous lisons également le livre de Nombre, le chapitre 6, le Мы verset знаем эту 26. обычно это молитве. И написано, в конце написано, да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе что? Мир. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Аминь. Amen. Римлянам 15:33. Le livre de Romains, le chapitre 15, le verset 33, Написано такие слова. il est écrit: Бог же мира да будет со всеми вами. Аминь. Que le Dieu de paix soit avec vous tous. Amen. Мир очень важен. La paix est très importante. Но мир является результатом порядка. Et la paix est le résultat de l'ordre. Аминь. Amen. Мир важен. Но мир приходит через порядок. Et la paix est importante, mais elle vient au travers de l'ordre. И смотрите, Псалом 36. Et regardez Psaume 37, 36-37, смотрите, какие слова тут, сильное обетование. Наблюдай за непорочным и смотри на праведного, ибо будущность такого человека есть мир. il est écrit dans le Psaume 37, verset 37, observe ce qui est intègre et regarde celui qui est droit, car il y a une postérité pour l'homme de paix. Аминь. Amen. Будущность такого человека есть мир. La postérité pour cet homme, c'est la paix. Представь себе, он говорит, наблюдай, посмотри. И regardez, Ты увидишь, это человек, который живет в мире. То есть он в мире и с Богом, и с самим собой, и с окружающим. il dit, il faut observer la personne qui a la paix. Il a la paix en lui, il a la paix avec Dieu et la paix avec tout le monde qui l'entoure. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, Бог не есть Бог неустройства. Dieu n'est pas un Dieu de désordre. Я думаю, что в мире, в котором мы живем, нету человека, который бы сказал, что мир, он хаотично устроен. Je ne pense pas que dans le monde où nous vivons qu'il y ait quelqu'un qui va dire que le monde est fait de façon chaotique. Раньше так говорили.
Parfois, avant, on disait cela. No z każdym razem czasami uczeni ponieważ to nie tak to jest. Знаете, есть определенный порядок. Настолько сделано, что даже если только вот даже наша система, даже на градус просто вот сдвинется, это будет катастрофа. Et même les écrivains viennent de commun accord à dire que le monde n'a pas été créé les savants, que c'est de façon chaotique. Ils disent qu'il y a un ordre qui est là. Amen. Amen. Есть определенный порядок. Il y a un certain ordre. Но вместе с этим, Avec cela, когда мы работаем, quand nous мы travaillons, учимся, nous étudions, мы замечаем, что везде требуется порядок. nous remarquons que partout on a besoin de l'ordre. Везде, хоть в детский сад, нет разницы. Même au jardin d'enfants, on a besoin de l'ordre partout. Il n'y a pas de différence. Конечно, на каждом месте есть какая-то степень этого порядка. Et bien sûr qu'à chaque endroit, il y a une certaine quantité, qualité d'ordre qui est requis. И в школе мы замечаем, на работу то, не опаздывай, не делай то, приходи вовремя. То есть тут сюда не ходить, тут только для начальства, тут все могут ходить, здесь не трогайте. А если там еще синдике, бумага моя упала, не поднимай мою бумагу, я сам приду, подниму позже. Nous remarquons qu'à l'école, au travail, on ne doit pas venir en retard. Il y a des endroits là où c'est réservé seulement pour les chefs. Si c'est le syndicat encore, s'il y a une feuille qui est tombée, ne soulève pas. C'est moi qui dois soulever. Синдике моя работа, что ты поднял мою бумагу? C'est mon travail. Я сам, когда найду время, подниму. Laisse-moi même, je vais le soulever quand j'aurai le temps. Ну, знаете, поэтому, то есть, и ты не имеешь права влезть туда, это не твое. Есть порядки. Et tu n'as pas le droit de rentrer là-bas parce qu'il y a de l'ordre. И мы об этом все знаем. Et nous le connaissons tous. Мы соглашаемся с этим. Nous acceptons cela. Меня удивляет только одно. Mais seulement nous sommes étonnés d'une chose. Очень сильно меня это удивляет. Et moi, ça m'étonne souvent. Что верующие люди, Que des chrétiens, они готовы согласиться, что везде порядок нужен, кроме в церкви. ils sont d'accord pour conclure que partout on a besoin de l'ordre, mais sauf à l'église. То есть, везде порядок есть, мы согласимся, должен быть порядок. Но когда мы попадаем в то, что касается церковь, нам кажется, что вот церковь это единственное, так скажем, учреждение, потому что это какое-то учреждение, где порядок особо не нужен, где хаос, где каждый то, что он хочет. Et nous, en tant que chrétiens, nous reconnaissons que partout il y a de l'ordre, c'est tout à fait normal. Mais quand nous arrivons à l'église, nous pensions que c'est le seul endroit, la seule organisation, là où si vous êtes à l'intérieur, on n'a pas besoin d'avoir de l'ordre. Это неправильно. C'est pas correct. Почему мы так думаем? Pourquoi nous pensons de la sorte? И очень часто, Et souvent, любимое местописание, которое они апеллируются, et souvent ils utilisent la parole de Dieu. Галат 5:13, Галат 5:13. Ils prennent le livre de Galates, le chapitre 5, le verset 13. К свободе призваны вы, братья. Frères, vous avez été appelés à la liberté, et les sœurs. Вот, очень часто. И они даже не цитируют обычно. Et c'est ce qu'ils citent d'habitude. К свободе мы призваны. Que vous avez été appelés à la liberté. Но вот этот стих вот до конца сами читайте теперь. S'il vous plaît, essayez un peu de lire jusqu'à la fin ce passage biblique. Вы понимаете, то есть вот мы берем кусок из вот к свободе мы призваны. Извините, там написано дальше, да, вы призваны к свободе. Но чтобы эта свобода не была поводом. Et ici, il ne faut pas juste prendre une partie de ce passage biblique. Oui, nous avons été appelés à la liberté, mais seulement que cette paix ne soit pas un prétexte Для того, чтобы угождать своей плоти. pour vivre selon la chair. Написано, но любовью служите друг другу. Et il est écrit, mais rendez-vous par la charité, servitez les uns les autres. Аминь. Опять любовью друг к другу. То есть имейте мир друг с другом. Ça veut dire, on doit avoir Не l'amour l'un будьте de l'autre. по вражде. Nous ne devons pas être dans les disputes, nous devons avoir la paix entre nous. Это может быть это в церкви, это в семьях, это в учебе, нет разницы. Ça peut être à l'église, ça peut être dans la famille, ça peut être dans les études. Конечно, понятно, что это послание было к церкви обращено. Et on comprend bien que ce passage biblique était pour l'église. Поэтому людям кажется, что вот, порядок, он нужен везде, только не в церкви, потому что в церкви Бог освободил нас от всего, в том числе и от порядка. Et souvent, les gens ont tendance à penser qu'on a besoin de l'ordre partout, mais pas à l'église, parce qu'à l'église, le Seigneur a ôté ce genre d'ordre. Это неправильно. Ce n'est pas la bonne chose. Понятно, что здесь есть грани, да, есть иногда перекосы, да, когда вместо порядка люди устраивают там прямо концентрационный лагерь, где культ личности.
Et bien sûr qu'on doit avoir des limites ici parce que souvent les gens dépassent, vont au-delà des limites permettant à mettre comme un camp sur la guerre. Gente, potom tam padimece cu Isus na pasă prema eu tam nimoli ața prema eu mutam tu es but jest taki atkosi nu că perekosi Il bivait. y a ceux qui sortent de la limite, ils commencent même juste à donner un culte au pasteur. But eta nepravilno. Ça, c'est pas juste. A в чем проблема людей? C'est quoi le problème des personnes? Они думают нет. Потому что если мы будем делать порядок, мы боимся, что наш пастор возгордится. Et ils pensent que si nous devons mettre de l'ordre, notre pasteur va avoir de l'orgueil en lui. Это не твой вопрос. C'est pas ta question. Ты должен делать то, что твоя часть. Tu Почему dois ты faire ta беспокоишься, что он partie. возгордится и не делаешь то, что ты должен делать? Pourquoi tu regardes ce qui va arriver avec lui s'il va devenir orgueilleux et Давайте tu ne fais pas ce que tu dois faire? давайте вместе не сядем в машинах. Машины же развиваются, эти машины. Dans ce cas, ne nous asseyons pas dans les voitures parce que la voiture peut être dans un accident. Самолеты взрываются тоже. Nous voyons il y a les Мы же avions. летаем с вами. То есть, peut если exploser. где-то было перегиб, это же не означает теперь, что во всех церквях нельзя порать, потому что перегиб будет. Ça ne veut pas dire que s'il y a dans d'autres endroits, les gens étaient partis hors des limites, ça ne veut pas dire qu'on ne doit pas avoir l'ordre pour ne pas aller dans Вот ce проблема у contexte. людей. C'est ça le problème des gens. Там мы видели, Là-bas, nous avons такое vu, произошло. nous avons Здесь ce qui s'est passé. такой порядок, я чувствую, что туда пойдет. Ici, je vois cet ordre, certainement ils vont aller dans cette А до сих direction. пор, почему ты на машине ездишь? Mais pourquoi jusqu'à présent tu utilises la voiture? Столько аварий были на Il y a машинах. beaucoup des accidents avec les voitures. Мы не можем отдельный случай делать как правилом. Nous ne pouvons pas prendre un cas particulier et généraliser, faire de cela comme une loi. Нет, так Но. нельзя. Мы возвращаемся к библейскому пониманию, что Библия говорит об этих вещах. Nous devons revenir par rapport à ce qui est écrit dans les Écritures. И Qu'est-ce que la Bible люди не dit? понимают, это людей удерживает очень сильно. Et c'est ce qui retient souvent les gens, Особенно люди, которые давно в Боге. surtout des gens qui sont depuis longtemps dans У le них большие Seigneur. проблемы в этом плане, на этом уровне. Ils ont des problèmes à ce Особенно niveau. если они пережили какие-то вещи в своих церквях, где были Même раньше. souvent, s'ils ont eu ce genre de situation dans leurs églises là où ils étaient avant. И мы приходим, и мы думаем, раз такая ситуация, мы знаем, к чему это привело. Nous venons à l'église, nous disons, ah, nous avons déjà cette situation, nous allons voir où est-ce que ça va nous amener. Извините, но есть церкви, которые тоже это, пережили. Хорошо, допустим, есть церкви, допустим, они собирали деньги на здание, да, собирали деньги, да, и в Украине такие вещи были. Собирали деньги на здание, раз, и потом деньги пропали, никто не знает, с деньгами что произошло. Oui, je savais qu'il y a eu des églises comme ça en Ukraine. Les gens se sont rassemblés pour donner l'argent pour acheter une bâtisse. Après, l'argent a disparu. On n'a rien entendu parler de cela. Теперь нельзя собирать деньги на здание всех церквей во всем миру, потому что деньги же пропадают. Cela ne veut pas dire que maintenant nous ne pouvons Mais pas это- rassembler это- l'argent dans les églises dans le monde. Это ненормально. C'est pas normal. Ситуация были, да? Я видел такие Я ситуации, видел видели, ситуацию, такие я были. видел. Но, а другие церкви, как они собирают, как они здания покупают? Mais Ведь comment есть les же autres церкви, églises? которые купили свои здания, тоже собирали и купили. Почему мы должны взять сюда негативный пример и брать это за основу? Ну, возьмите положительный пример. Они сделали, они купили, и они радуются. Pourquoi nous prenons toujours des exemples négatifs pour pouvoir devenir une base alors qu'il y a des églises qui ont rassemblé l'argent, qui ont acheté leur bâtisse? Prenons ce qui est positif pour mettre la base. Амин. Amen. Как бы, поэтому вот, особенно верующие, которые давно. Souvent, c'est des chrétiens qui sont depuis longtemps dans le Seigneur. Потому что эти негативные опыты, они теперь формируют мышление. И все, что происходит, именно эти очки одевают, очки той церкви одевают вот. И смотрят на, вот, в эту церковь уже теми очками, все происходящее. Parce que tout ce qui était négatif, ils sont passés par rapport à leurs lunettes et ils prennent ce qui est négatif, ils le mettent dans la nouvelle église et tout passe au travers de ces lunettes. Это неправильно. Ce n'est pas la bonne chose à faire. Есть опыт для каждого человека. Il y a une espérance Есть pour chaque опыт personne. для, знаете, как иммиграция. Знаете, мы все Comme l'immigration. заполняли документы. У кого-то не Nous получилось, remplissons все, les не formulaires. будем заполнять документы. Ну, не получилось, но у тебя-то получилось. Pour ceux que ça n'a pas fonctionné, ça ne veut pas dire qu'on ne va pas faire le processus d'immigration. Ça n'a pas fonctionné pour les autres, mais ça a fonctionné pour vous. Амин. То есть Amen. такие примеры, ну, которые des exemples. должны нам показать, что на самом деле мы не можем какую-то ситуацию сделать как догмой. Вот именно так. Нельзя. Nous ne pouvons pas prendre une situation et faire de cela un dogme. И это mешает. Et ça nous empêche. Но прежде всего это мешает тем людям. Ça empêche ces personnes И также, это также тормозит церковь. et ça retarde et ça retient également l'Église. Амин. И Amen. мы должны быть людьми трезвыми, иметь правильный взгляд на вещи, потому что Писание об этом говорит. Nous devons être des personnes qui peuvent voir de façon par rapport à la parole de Dieu, qu'est-ce que la parole dit par rapport à ces situations. Дисциплина, La discipline, ну как сказать, Божья дисциплина, да, вообще правильная дисциплина, она никогда человека не убивала, но отсутствие дисциплины убивает людей. la bonne discipline, la discipline de Dieu n'a jamais tué des gens, mais le manque de discipline
tue les gens. Смотрите, мир, эти войны, все, это просто потому, что люди решили пойти не тем путем, который Бог сказал им. Они взяли запретный плод, и теперь у них есть свои правила. Они считают, это правильно, это неправильно, это неправильно, это неправильно. Теперь у нас есть и семьи, которые как муж с мужем, и жена с женой. Это разрушение. Et nous voyons ce qui se passe dans le monde. S'il y a des guerres, c'est parce que les gens sont partis par rapport à leur discipline. Nous voyons maintenant des familles qui se forment pas par rapport à la parole de Dieu. Homme, homme, femme, femme. Et ils font ce qu'ils veulent faire. Et voilà pourquoi nous voyons qu'il y a des destructions. Amen. Amen. Потому что, когда речь идет о дисциплине, Parce que quand on parle de la discipline, мы все, у каждого из нас, chacun d'entre nous, у нас есть внутренний человек, как Библия говорит об этом. nous avons une personne intérieure. Он противен всегда всякому порядку. Notre homme intérieur est toujours contre tout ordre. Хотя Bien que мы все сами, мы любим порядок. nous-mêmes, nous aimons de l'ordre. Мы хотим, чтобы дети слушались нас. Nous voulons que les enfants puissent nous écouter. Мы хотим, чтобы они убрали. Nous voulons qu'ils enlèvent les Мы choses хотим, qu'on чтобы leur это demande. порядок. Nous voulons avoir de l'ordre. То есть вот это мы хотим. C'est nous qui voulons. Но когда вот от нас нужен порядок, Et quand on nous demande d'avoir de мы l'ordre, противимся. et nous commençons à protester. Мы противимся порядку. On se Потому что proteste порядок затрагивает твоего я и моего я. parce que l'ordre touche ton moi et mon moi également. Amen. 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 И есть некоторые причины, почему и дисциплина, и порядок, они важны в церкви. Il y a des raisons pour lesquelles la discipline et l'ordre, on en a besoin à l'église. И почему люди не хотят. Et pourquoi les gens également n'aiment pas. Я уже сказал, первое, это то, что люди очень часто берут старый багаж и идут туда. Je vous ai Non, dit, oui. en premier, les gens prennent toujours leur ancien bagage et ils veulent aller dans la nouvelle église. Я больше не выйду замуж. Moi, je ne veux plus me marier. Я больше не женюсь. Et je ne veux plus me marier. Потому что мой старый, Parce que он mon говорит ex, таким, наверное, все такие. il était comme ceci et les autres sont pareils. Ну, вы понимаете, то есть, Comprenez? при чем тут это? Это какой-то случай. Ну, Pourquoi? все же такие не могут быть. C'est un cas. Tout le monde ne peut pas être pareil. Иногда люди воспринимают свободу как возможность самому определить, что хорошо, что плохо. Et parfois, les gens déterminent la liberté comme la possibilité eux-mêmes de choisir qu'est-ce qu'ils peuvent, qu'est-ce qu'ils veulent. И притом на всяком месте. Et ils le font partout. Да, ты имеешь право определять это на том месте, где ты имеешь ответственность. Oui, tu as la possibilité, tu peux И власть définir тебе дано. là où on t'a donné le pouvoir et on t'a donné la responsabilité de définir. Допустим, дома родители, они имеют право свои, как сказать, ну, какие-то законы установить все в доме. Par exemple, à la maison, dans la famille, les parents ont le droit de mettre un certain ordre dans leur famille. Допустим, мы не спим, пока посуду не помыли. Par exemple, nous n'allons pas dormir Non, jusqu'à première. temps qu'on puisse laver la vaisselle. Par un exemple. Ну, допустим, правило такое. Voilà. Все родители сказали, фу, слава Богу, Un loi comme пастор, стой здесь, Tous les больше parents говори. disent oui, pasteur, tu restes sur ce point-là. Повтори еще раз, пастор. Répète encore une fois, pasteur, tu restes sur ce point. Но есть... Законспектируйте, пожалуйста, пиши. peux écrire cela. Но есть семьи, где им... то есть они этого не делают, камень преткновения, ну, покушали, ну, а сейчас посугряз, ну, завтра помоем. Вы понимаете, о чем речь идет? Pour les autres familles, ce n'est pas un grand problème. Si ça n'a pas été lavé, demain on va laver la vaisselle. То C'est есть pas un problème. такого в Библии нигде не написано. Это уже правила, которые вы, исходя из своей семьи, из своего места, как бы решили. Аминь. Ça, ce n'est pas écrit dans la Bible. Но если придешь в другой семье в гости, и они покушали, и они стали посудить, ты скажешь, да что, какой у вас беспорядок? Да нет. Ça, c'est des règles qui se prennent dans chaque famille. Si tu vas dans une autre famille en visite et que vous avez mangé, qui n'ont pas lavé la vaisselle, tu ne peux pas commencer à dire c'est quoi ce désordre-là. Потому что, возможно, у них такой порядок, ну, в доме, то есть в их доме такой порядок. Peut-être dans leur maison, c'est l'ordre qui est établi. И это важный момент. C'est un Аминь. moment très important. Amen. Другими словами, D'autres теперь mots. там, в своем доме, ты какой-то порядок можешь установить. Почему? Потому что у вас есть эта власть.
Parce que dans votre maison, tu peux établir un ordre parce que tu as ce pouvoir-là. Ni дети делают порядок в доме, родители. Pas les enfants qui établissent de l'ordre, ce sont les parents qui établissent l'ordre. Amen. Amen. Но теперь родители, там, когда порядок поставил, он приходит в церковь, извини, в церковь ты не родитель в церкви, ты не главный родитель в церкви. Et les parents qui établissent l'ordre dans leur famille, leur maison, quand ils viennent à l'église, ils ne doivent pas apporter cet ordre parce que ici, tu n'es pas parent. В церкви А есть l'église? другой родитель, который Il здесь. y a d'autres parents qui sont ici. Есть пастор церкви, который Il y a le мы pasteur de читали l'église первый в начале, которому дали пасти эту церковь. à qui on a établi comme évêque pour s'occuper de cette église. Амен. Amen. Он уже здесь. Il est déjà là. И он смотрит, какие порядки мы можем. Понятно, что он все равно советуется, понятно. И Но regarde. порядки именно от него идет направление правильно, должно идти. C'est lui qui donne les directives, comment mettre de l'ordre dans l'église, bien sûr en prenant conseil à d'autres personnes. Мы забываем об этом все. Et nous oublions cela nous tous. Это создает потом проблемы. Et parfois, ça fait apparaître des problèmes. Мы не знаем, где наша власть начинается, где она заканчивается. Nous ne connaissons pas là où commence notre pouvoir et là où elle s'arrête. Не бывает безграничной власти. Il n'y a jamais de pouvoir sans limite. Я как пастор, я приду к вам домой, если вижу посуду, это ваши правила в вашем доме. Как хотите, то хоть на диване, пусть посуда лежит. Дайте мне хоть место, хоть стульчик дайте, не посидит. Et si je viens chez vous et que je vois la vaisselle, ça c'est votre ordre dans la maison. Ça ne m'intéresse pas là. Вы понимаете, о чем я говорю? Comprenez de quoi Но je в parlais. церкви, Mais à пожалуйста, пастор церкви, Le pasteur de он l'église, имеет видение, il a la vision, он поставлен ответственно. il a été établi И comme Библия responsable. говорит, И la Bible что déclare, спросят Et qu'on va у le lui церкви, demander, не у человека, не члена церкви, у пастора, как он вел церковь. c'est pas à un membre de l'église qu'on va demander, mais on va plutôt demander au pasteur comment il s'est occupé de l'église. Амен. Amen. Постмодернизм, в который мы живем, это тоже причина, потому что это результат вкушения, я уже об этом сказал, не запретного плода. То есть, когда даже в церкви человек говорит, мало ли что пастор говорит так, а я считаю, что так. Le postmodernisme que nous vivons, même à l'église, quand le pasteur dit quelque chose, la personne dit oui, le pasteur a dit cela, mais moi je pense d'une autre manière. Это неправильно. Ce n'est pas la bonne chose à faire. Повторяю, я не говорю о культу личности, поймите правильно. Je ne parle pas Я du должен culte учить de la как правильно. personnalité. Je veux que ça soit être par rapport à la parole de Потом Dieu. сказать, а мы помним, тот пастор тоже так начинал, потом он там закончил, это ты грешишь. Ouais, tu vas dire que non, je me Я, rappelle. как Писание говорю, вот. L'autre pasteur avait commencé comme ça, celui-là il va aller dans cette direction. Есть Dans ce церковь, cas, которые так tu начали, pêches. и они идут хорошо. Et il y a des gens qui commencent comme ça, mais qui finissent très bien. Амин. Amen. Поэтому, знаете, всегда брать, что, потому что вы такое видели там, это большая проблема. Самая большая проблема именно эта проблема. Tu ne peux pas dire parce qu'on avait vu comme ça, il va comme... Non, c'est pas ça. Parce que ça, c'est un grand problème. Результат вкушения запретного плода – это то, что теперь люди стали как боги, в кавычках, определяющие добро и зло сами. Le résultat du péché originel est du fait que les gens sont devenus intelligents. Ils pouvaient distinguer le mal et le bien. Но добро и зло именно по их усмотрению теперь. Ils pouvaient distinguer le mal et le mauvais par rapport à leur compréhension. То есть он говорит, это для меня добро. Il dit, ça c'est bon pour moi. И поэтому нет уже как бы репер, как, нет ориентиров нету. Ils n'ont plus de repères comme ils avaient avant avec Dieu. Нет ориентиров. То есть когда нет ориентиров, Quand il n'y a pas de каждый repères, делает, что он хочет. chacun fait ce qu'il veut. Книга Судьи, последняя книга Судьи, посмотрите. Le dernier livre de Juges, И последний стих, посмотрите, все написано там. il est écrit dans les derniers Последняя книга versets. Судьи и последний стих. Судьи, последний, вот. Смотрите, в те дни не было царя у Израиля, каждый делал то, что ему казалось справедливым. En ce temps, il n'y avait pas un roi en Israël et chacun faisait ce qui lui était agréable. Почему? Pourquoi? Потому что не было царя. Parce qu'il n'y avait pas un roi. То есть, другими словами, не было человека D'autres mots, ответственного, il n'y avait pas une personne qui était от которого responsable, могло бы пойти все. de qui il devrait donner les directives. И каждый И делал chacun- то, что он считал. Il faisait ce qui lui semblait bon. Мы будем, я не знаю, там,
Что делать такое? А мне не нравится, я по-другому. Вот. Мы так сидим, на паса так смотрим, а не, а какая разница? Мне нравится, что спиной на него смотреть. Nous allons faire ceci. Non, Ну, moi, я ça me такие peu примеры importe. беру просто очень так экстремальные. Чтобы Nous sommes assis, nous regardons le pasteur. Non, je vais regarder du côté de son dos. Ça, c'est un exemple extrêmement que je prends déjà. То есть каждый считает, как он считает правильным. Et chacun pense et agit comme il pense que c'est Это то la же bonne самое в chose. доме. Когда в доме нету порядка, нету власти в C'est la доме, même chose quand à la maison il n'y a pas de l'ordre, il n'y a дети pas делают le то, что они pouvoir. хотят делать. Les enfants font tout ce qu'ils veulent. Это неправильно. C'est pas la bonne chose à faire. Почему? Потому что это отсутствие власти. Parce que c'est quoi? Parce que ça veut dire qu'il y a l'absence du pouvoir. Но власть в доме должна быть. Il doit avoir un pouvoir à la maison. Если вы одна воспитываете ребенка, власть это дано вам. Si vous êtes monoparental, ce pouvoir vous a été donné. Если муж и жена, у мужа эта власть должна быть. Si vous êtes monsieur et madame, c'est l'homme qui doit avoir ce pouvoir. Аминь. Amen. Ладно, вы можете говорить аминь, ладно, Je хорошо. ne voulais pas dire amen, on continue. Итак, Et voilà. люди сами определяют им, что хорошо, что плохо. Les gens établissent eux-mêmes qu'est-ce qui est bon pour eux, qu'est-ce qui est mauvais pour И в eux. последнее время, что же мы заметили, Et qu'est-ce que nous remarquons ces derniers temps? люди не страдают отсутствием духовной пищи. Les gens ne sont pas en manque de la nourriture spirituelle. Они этим не страдают. Et ils ne souffrent pas de cela. Почему? Pourquoi? Есть интернет, Parce qu'il y a l'Internet. есть множество книг, Il y a beaucoup de livres. есть всего. Поэтому, Il y a beaucoup de choses. чтобы не быть под властью, чтобы не быть под порядком, лучше я буду себе свободным, так скажем, как правильно, свободным христианином. Такое даже очень трудно сказать. Такое сочетание не существует. Во Вселенской церкви, да. То есть я во Вселенской церкви. Et pour ne Tu es- pas être dans un ordre qui est établi dans une église, certains chrétiens disent que moi je veux être libre, je serai comme un chrétien libre, bien qu'il n'y a pas cette compréhension, mais je veux être un chrétien qui appartient à l'église universelle. Другими словами, D'autres mots, он никого не подчиняет. То есть вопрос подчинения нету. et il n'est pas sous une autorité. Хотели мы сегодня проповедь о процветании послушать. Il va aujourd'hui В интернет. écouter par rapport au succès, il va sur Послушай, Internet, взял? il écoute. Ну, какой-то день там, о грехе, думаю, Un хорошо. autre jour, il veut sur les péchés. Он начал слушать. Il commence à écouter Ты против меня говоришь. et dit non, tu es По contre меня moi. другой. Il arrête, il change Который de более canal. мягкие о грехе говорит. Il change Который de о canal. любви. On parle d'amour. Вы понимаете, то есть, и человек, он не растет духовно, он деградирует. Et la духовно. personne de cette façon ne grandit pas spirituellement, il se dégrade. В Библии написано, это, наверное, в Галатам, не помню, наверное, 4 главы, 1 стих, мне кажется. Il est écrit dans le livre de Galates, je me Я rappelle думаю plus. еще, что младенец, доколе в детстве, ничем не отличается от раба. L'enfant, du fait qu'il est encore jeune, n'a pas de différence avec celui qui s'occupe de lui. Он подчинен домоправителю. Il est sous les commandements de la personne qui s'occupe de sa maison. До срока, когда он потом войдет. То есть, понимаете, этот вот, недавно была как свадьба там, как его, принц там и принцесса, да? Как их там, Гарри там женился. Il n'y a pas longtemps, nous avons entendu parler du mariage royal. Классно, о, Гарри bonne там, chose, все Гарри. фотки, все. И Tout le monde ребенок у них faisait des рождается. Et Родился l'enfant, уже, ладно. Ребенок есть маленький ребенок у них. il y a un petit enfant. И этот ребенок, который маленький, не, я просто говорю, ребенок появляется, Je dis этот qu'il y a un enfant ребенок, qui apparaît, он oui. наследник уже. Et cet enfant, c'est un héritier. Но он в пеленах, надо, чтобы ему там мыли попу, Il est encore dans les couches, il faudra qu'on s'occupe de lui. надо, чтобы кто-то ему начнет расти, как садись здесь. Il faudrait qu'il y ait quelqu'un qui commence à l'éduquer, le Я dire говорю, qu'il встать. soit ici. Я тебе сказал, еще встанешь. Я сейчас как садись, ты можешь так просто встать. Et l'enfant Подними руку, спрашивай, могу встать? dit que je vais m'asseoir ici. La personne dit non, tu dois t'asseoir ici. Учат Si tu ему veux, добрым манерам, которые ему помогут в его, когда он будет править. et de cette façon, on éduque cet enfant pour qu'il soit prêt quand il aura la То possibilité есть de gouverner. сейчас он маленький, он как все дети. Maintenant, il est encore petit, il est comme Он tous должен les enfants. слушаться, так скажем, учителей там или преподавателей, я не знаю, там, кто его обучает. Il doit écouter l'enseignant qui est là, qui s'occupe, qui Он l'éduque. должен делать домашние задания и так далее, и так далее. Il doit faire les devoirs, il doit faire tout cela. Это все для чего? Чтобы потом, когда он будет время его войти на троне, On l'éduque что он был оснащен.
pour que quand le temps arrivera qu'il rentre sur son trône, qu'il puisse avoir toute la connaissance possible. Но это время, Mais ce petit temps, он, как, у него есть много ограничений. il a encore beaucoup de limites. Хотя он будущий царь, Bien que c'est un futur roi, или там будущий наследник. peut-être c'est un futur héritier. Но воспитание он должен пройти нормально. То есть какие-то, это ты не можешь делать, это нельзя. А почему нельзя? Нельзя. Il doit passer une éducation avec limites comme les enfants. Il y a des choses qu'il faut faire et d'autres qu'il ne doit pas faire. Поэтому некоторым христианам, которые себя еще называют христианами, Voilà pourquoi il y a d'autres chrétiens qui s'appellent encore chrétiens. я не Бог, чтобы судить, кто на Je ne каком suis уровне pas христианства, Dieu pour но я juger когда le смотрю niveau. на Библию, Библия не рассматривает христианина без церкви. Vous savez, quand je lis la Bible ne regarde jamais les chrétiens au dehors de l'église. Христиане это потому что они тело Христа. А тело Христа, потому что это церковь. Chrétien, c'est parce que c'est un membre du corps du Christ. Le corps du Christ, c'est l'église. Поэтому некоторые из нас именно там, потому что они не хотят быть в подчинении, почему? Или в повиновении, или в порядке, который в церкви, потому что их бунт, их внутренний человек бунтует, поэтому им легче будет вне и говорить, а я там проповеди слушаю по интернету, там читаю, смотрю, лезть будет, потому что он ни перед кем не может отчитаться о своем уповании. Et il y a d'autres personnes, d'autres chrétiens qui ne veulent pas être dans l'église parce qu'ils ne veulent pas être sous l'autorité qui est établie. Ils prennent des décisions d'être des chrétiens qui sont un peu libres, qui peuvent aller écouter les paroles au niveau de l'église. C'est parce que dans son cœur, il ne veut pas être sous une autorité. Потому что есть такое как бы учение, Voilà, parce qu'il y a un enseignement но она не очень популярная, но она иногда проходит. qui n'est pas populaire, mais souvent ça passe. Это что такое учение, как бы все мы братья во Христе Иисусе. C'est un enseignement qui dit que nous sommes tous les frères en Jésus-Christ. Братья и сестры, ну как бы во Frères Христе et sœurs, Иисусе. bien sûr. И на каком месте Писания это Матфея 23, Et où est-ce qu'on peut le lire? On peut le lire dans le livre de Matthieu, le chapitre 23. с 8 по 11. On va prendre à partir du 8e verset jusqu'au verset 11. Написано такие слова здесь. Вы не называйте учителями, ибо один у вас учитель, Христос. Все же вы братья. И отцом себя не называйте никого на земле, ибо один у вас Отец, который на небесах. И не называйте с наставниками, ибо один у вас наставник, Христос. Больше из вас да будет вам слуга. Amen. Amen. Il est écrit, mais vous, ne vous faites pas appeler rabbi. C'est un seul est votre maître, et vous êtes tous frères. Et n'appelez personne sur la terre votre père, car un seul est votre père, celui qui est dans les cieux. Ne vous faites pas appeler directeur, car un seul est votre directeur, le Christ. Le plus grand parmi vous sera votre serviteur. Amen. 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 Смотрите, Regardez, интересно. c'est intéressant. Вот, там же написано, никого не называйте ни отцом, ни учителем, ни наставником. Все это Христос. Voilà, il est écrit, n'appelez personne rabbi, n'appelez personne enseignant ou bien directeur, parce que tout est écrit ici, nous sommes des frères. Да, это правильно, это слова Иисуса Христа, они правильные. Oui, ce sont les paroles de Jésus-Christ. Теперь, знаете, Писание нельзя брать просто один стих из этого целое учение. Vous savez, dans la parole de Dieu, on ne doit pas prendre juste une partie et de cela, on va mettre un enseignement Всегда dessus. надо смотреть контекстуально. Il faut toujours regarder dans le contexte. Такого стиха больше нигде вы не прочтете. Et vous n'allez plus lire ces écritures bibliques quelque part dans la Bible. Этот, как называется, 23 глава, там речь шла о лицемерах. То есть, смотрите, там, вся глава написана «Горе вам, книжники, горе вам, фарисеи, что вы такие». Вы там сами, Иисус говорит, делайте то, что вам говорят делать, но делайте то, что вам говорят делать, но делайте то, что они делают. Потому что они учили правильно, но их жизнь не соответствовала. То есть вся глава горе за то, что вы такие. То есть одни горе. И потом он говорит, поэтому не называйте себя такими. То есть самый главный из всех учителей это Иисус Христос. Самый главный пастор Иисус Христос. Аминь. И это правильно. То есть Иисус показывает, что конечная цель, главный, то есть самое учение это у него. Et ici, dans tout le chapitre sur l'Élysée, c'est seulement des reproches parce qu'il y avait des scribes et des pharisiens qui demandaient à des personnes de faire certaines choses qu'eux-mêmes ils n'accomplissaient jamais. Voilà pourquoi, comme Jésus a dit ici, vous devez mettre l'accent sur Jésus qui est lui-même la fin des choses.
Смотрите теперь здесь, смотрите. Мы прочитали, не называйте никого. Но потом написано в 1 Коринфянам 12 глава, стих 28. Написано, 1 Коринфянам 12, 28. И них Бог поставил в церковь, во-первых, апостолами, во-вторых, пророками, в-третьих, учителями. И так далее. Ici, nous lisons que le Seigneur a dit, oui, n'appelez pas quelqu'un, mais dans le livre de Corinthiens, le chapitre 12, Oui. 12, 28. 12, 28, le Seigneur a établi les 5 ministères qui sont dans l'Église. Ефесянам 4:11 написано. И он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями. Et nous voyons dans le livre d'Éphésiens, chapitre 4, le chapitre 11, le Seigneur a établi des ministères qui sont dans l'Église. Nous avons les apôtres, d'autres il a mis des prophètes, et d'autres il a mis des évangélistes, et d'autres il a mis des pasteurs, et d'autres des enseignants. Amen. Amen. Тогда как? То есть можно назвать или как быть? Maintenant, comment être avec cela? Est-ce qu'on peut les appeler comme ça ou bien ne pas les appeler? Я уже показал, что то, что Иисус говорит, он говорит о тех людях, которым он говорит, горе вам, горе. Поэтому вы не имеете права называться так вообще. Только один, не называйте их ни учителями никакими. Они таким не соответствуют. Et ici, dans l'endroit que nous avons lu, c'est seulement le Seigneur qui parlait par rapport aux reproches qu'on faisait aux scribes, on ne peut pas les appeler de la sorte parce qu'ils ne faisaient pas ce qu'ils devaient faire. Если Si я не могу назвать кого-то je ne peux pas appeler quelqu'un пастырем, pasteur, хорошо. une bonne chose, Поймите правильно, что я хочу comprenez показать. ce que je veux montrer. А тогда почему я называю наставником? Et pourquoi j'appelle quelqu'un comme mon mentor? Тогда если уже этот стих, давайте этот стих даже наставник не будем называть никого. Et si on va se Вы понимаете, о baser чем? То sur есть, как бы мы берем passage biblique. вот, маленький час, а это, ну как, наставник, да, как-то наставник можно. А извините, поймите одно. Суд не в этом, суд крайний, это Иисус Христос. Аминь. Но Он ставил здесь на земле те, которые представляют Его. Это апостолы, это 5 даров служения. Et le Seigneur a établi sur la terre des personnes qui le représentent, que nous parlons des 5 ministères. Nous avons les apôtres, les prophètes, les évangélistes, les pasteurs et les enseignants. Аминь. Amen. Я на основании Писания показываю все, вот, чтобы стихи есть, я показываю, стихи есть, я показываю. Je vous montre sur la base de la parole de Dieu. Итак, поэтому эти люди, они говорят, что мы все братья. Et voilà ces personnes qui disent, nous sommes tous des frères. И нет разницы, мы все во Христе нету ни мужского, ни женского, нету ни того, мы все одинаковы. Да, мы все дети Божьи, аминь. Ils disent, il n'y a pas la Самое différence. первое, когда мы в Боге, я самый первый, я не ваш пастор, самый первый, я ваш брат во Христе Иисусе, аминь. En Jésus, И la это première des choses, правильно, во Христе я сначала ваш брат. Вы Jésus, моя je suis сестра, votre там, frère. ты моя сестра. Tu es Это ma sœur. правильно. C'est une bonne Но chose. кроме этого, исходя из той ответственности, которую Бог поручил, дал мне, я также являюсь пастором. bien que je suis votre frère, conformément aux responsabilités qui m'ont été attribuées, je suis également votre pasteur. Извините, на работе, мы же все работники того предприятия, работники. Au Там же есть travail, директор. nous travaillons Там же есть tous сам директор. dans une entreprise, mais il y a un directeur, nous ne sommes pas tous des directeurs. Ну, я такие просто... Мы же все там... Где вы работаете? На том предприятии. Где ты там? На том предприятии. Хорошо. Où est-ce que vous travaillez? Je travaille dans cette entreprise. Oui, c'est une bonne chose que vous travaillez là-bas. А вопрос. А ты кем? То есть, другими словами, какая твоя ответственность? Et la question qu'on doit se poser, quelles sont tes responsabilités au Вот travail? Tu es qui? пасторство – это уже ответственность, которую Бог дал. Это призвание, которое Бог дал и наделил, что ты пастор. Et être pasteur, c'est l'appel de Dieu et c'est la responsabilité qui lui a été donnée. On l'a établi pour être pasteur dans une église. Я, конечно, понимаю, что пастор, эту тему обычно пасторы не хотят эту тему говорить у себя в церкви. Vous savez, souvent, les pasteurs n'aiment pas partager ce thème à l'église chez eux. Потому что люди будут думать, что он себе ищет способ, как возвысить себя. Parce que les gens vont penser qu'ils cherchent un moyen comment s'élever. На эту тему я имею откровение, не просто читать, я имею откровение. Sur ce thème, j'ai la révélation. Pas juste lire, mais j'ai la révélation. Поэтому я делюсь, и я не боюсь. Это не тема, которую я сам был под властью. Я знаю, что такое будет, кто такой пастор, знаю, кто такой будет под пастором. Voilà pourquoi je peux partager ce thème, parce que moi-même, j'étais sous une autorité. Je sais c'est quoi avoir un pasteur. Parce Мы que были j'étais sous lui. друзья, мы не были друзья. Nous étions des amis. Мой пастор, он мой одногодник. Nous avons presque le même âge avec mon pasteur. Ну, тот же самый год Nous avons рождения, le même âge, тот же самый месяц. le même mois. Nous sommes Я nés. родился раньше. Mais seulement je suis né un peu avant.
То есть, если идет по возрасту, я даже, ну, старше там на 26 дней. Si on voit, je suis à peu près peut-être un Я peu plus... 3, он 29 апреля родился. Moi, je suis né le 3, lui, il est vers le 25. Но он мой пастор. Mais c'est mon pasteur. Амин. То есть, Аминь. это не меняло ни в чем никакому. Ça ne changeait absolument rien. Это не мешало ему быть моим пастором. Et ça ne l'empêchait pas d'être mon pasteur. Вы понимаете, о чем речь идет? Comprenez de quoi je Это parle? призвание, которое было на его жизнь. C'est l'appel qui était sur sa vie. И на эту тему есть друзья, с которыми вместе учились в библейской школе, вместе учились. Et sur ce thème, nous avons des amis avec lesquels nous avons étudié à l'école biblique. Через время Бог призвал их À un certain temps, le Seigneur les a appelés dans le ministère. на пасторское служение. Ils sont devenus dans le ministère pastoral. И теперь, когда они приезжали, потому что наш город это был центральная церковь, поэтому они все дочерние церкви приезжали, у нас была базовая церковь. Et nous, là où j'étais, c'était l'église de base et les autres filiales, ils revenaient à l'église souvent. Потом у нас были там пасторские собрания, и On раз в avait des месяц. réunions des pasteurs une fois par mois. И когда они приезжали, Et quand ils revenaient, вначале было очень трудно с ними. au début, c'était difficile avec eux. Не мне, потому что это откровение получили давно. Pas moi, Им было parce que j'avais трудно. cette révélation. Pour eux, Я c'était начал difficile. относиться как к пасторам. J'ai commencé à me comporter avec eux comme des pasteurs. Ну, они, ну, прискну, я говорю, Je dis стоп. non, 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 presque. Je dis non, non, stop. Это его зовут Дмитрий, Дима. Я говорю, J'ai un ami qui s'appelle Dima. Je lui dis ты non. пастор Дмитрий. Tu deviens le pasteur Dimitri. Мы друзья. Nous sommes des amis. Аминь. Amen. Но это не мешало, не лишало его пасторства теперь. Et cela n'enlevait pas le fait qu'il a l'appel pastoral. И потом я им сказал, Et потом, je lui ai dit, поймите правильно, Comprends я très хочу bien. исполнить свое служение. Moi, Не je мешайте мне исполнить мое служение. moi, je veux être dans mon ministère. Ne m'empêchez pas de faire mon ministère. Аминь. Amen. Поэтому служить, услужливость, я это научил. То есть, знаете, есть тему, где есть у меня откровение, это тема покорность. Vous savez, il y a des thèmes pour lesquels j'ai la révélation. Ce sont ces genres de thèmes. У меня не теория, у меня откровение. У меня, то есть моя жизнь это откровение о покорности, послушании, о верности Et в moi, команде. ce n'est pas juste les théories, mais j'ai plutôt la révélation sur le ministère. J'ai la révélation sur la fidélité dans le ministère. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому это важно, чтобы мы понимали, что когда мы служим Богу, Voilà, c'est très important que nous comprenions quand nous servons le Seigneur. Библия говорит о служителях, которые поставлены над, Le Seigneur, la Bible nous parle des serviteurs qu'on a établis. и также Библия говорит нам La Bible parle également об отношении тех, которые под. То есть, есть кто-то над, поймите правильно, да? То есть, эти слова говорят, что это не гордость, это библейские слова. Vous savez, il y a des mots, ce n'est pas juste de l'orgueil, mais c'est plutôt les mots qui sortent de la Bible. Мы научены, Nous avons été как я сказал enseignés. вначале, мы Comme знаем, je dis что en пастор ce должен moment, делать. Je sais qu'est-ce que le pasteur doit faire. Мы так научены все. Nous avons Пастор tous должен été это делать, enseignés. он должен мне звонить, Le pasteur doit faire он ceci, il должен doit меня m'appeler, посещать. il doit venir me rendre visite. Если меня нет, он должен мне позвонить, почему я не Si je ne пришел. suis pas là, il doit appeler pourquoi je ne suis pas là. Болею, он должен прийти молиться за меня. Je suis malade, il doit venir pour prier pour moi. То есть, пастор должен. Le pasteur doit. Это часть его. C'est une partie de son ministère. Вопрос. La А question. что мы должны, которые не являются пасторами? Et qu'est-ce que nous devons faire? Nous qui ne sommes pas Неужели des у pasteurs. нас нет никакой ответственности? Quoi, nous autres là, nous n'avons pas aucune responsabilité. Библия говорит, La также Bible déclare, наши ответственности по отношению к духовной власти, которые La поставлены. Bible nous parle également de notre responsabilité par rapport à des personnes, des autorités spirituelles que le Seigneur a établies. Поэтому я и говорю в церкви, что у меня и сейчас мой пастор Александр, он далеко, в Украине, Voilà pourquoi je dis ici à l'église, mon pasteur qui s'appelle Alexandre, qui est loin en Ukraine. но у меня тут есть другой, есть наставник, потому что я не могу быть без пастора, Ici, j'en ai un autre parce que je ne peux pas rester sans pasteur. которому я также отчитываюсь, которому я также подчиняюсь теперь. Celui auquel je suis sous son autorité. Легче было бы
Nikavutut ni imet, umia mo pastor v Ukraine. Что тут тварью, он же не знает ничего. Ça aurait été beaucoup plus facile de n'avoir personne ici. Il y a mon pasteur qui est en Ukraine, je peux faire Могу n'importe quoi. personne чудить, sera au courant. чудеса творить. Je pouvais faire n'importe quoi, faire des Извините. miracles, excusez-moi. Да, то есть свои чудеса творит, именно творит. Faire, créer ces miracles. Знаете, а кто мне скажет, что приск, это что такое ты делаешь? Personne ne me dirait, mais qu'est-ce que tu fais là? У нас же нет пастора. Je n'ai pas de pasteur. И Dans ce понятно, о cas. чем речь идет. Voilà Поэтому pourquoi. это важно. Voilà pourquoi c'est Чтобы important. мы были, это называется безопасность. Et cela s'appelle Sécurité. la sécurité. Быть под. Être sous. Библия говорит, если много мест вам прочитаю об этом. Il y a beaucoup de passages О bibliques том, qui что parlent de cela. 1 Петра 5:5. On peut lire le 1er Pierre 5, chapitre 5. Также и младшие, повинуйтесь пастырям. De même, vous qui êtes jeunes, soyez soumis aux anciens. Все же, подчиняясь друг другу, облекитесь смирномудрым. Et tous, dans vos rapports mutuels, revêtez-vous d'humilité. Здесь перевод, который 1 Петр 5:5. 1 Pierre 5, 5. На французском языке написано дальше, что dans vos rapports mutuels, то есть в ваших взаимоотношениях. En français, on parle des rapports mutuels. Второй части. La deuxième partie. То есть также и младшие повинуйтесь пастырям, потом все же подчиняйтесь друг другу, то есть потом все же, после этого написано там, в ваших, dans vos rapports, в ваших отношениях, которые теперь есть, Il dit vous devez être soumis dans des relations ou bien des rapports mutuels que vous aviez. должен быть мудрость, Il doit avoir la смирномудрие. sagesse. В чем? En quoi? Если Si Давид подчиняется мне, я David должен быть est мудрым, soumis à moi, понимать, je dois что comprendre он подчиняется не мне, как просто он подчиняется именно того авторитета, который Бог дал мне. il se soumet à moi pas comme une personnalité, mais plutôt à l'autorité que le Seigneur m'a donnée. И я не должен пользоваться теперь этим, как сказать, то есть вот мудрость должна быть у меня, не пользоваться этим, чтобы добиваться какие-то свои другие цели Je ne dois или pas, манипулировать. je ne dois pas utiliser cela pour que je puisse manipuler David. Je dois avoir la sagesse. Поэтому нужно смирномудрие. Эта мудрость нужна здесь. Voilà pourquoi ici on a besoin de cette sagesse. Но задача Давида Mais l'exercice de David, не думать о моей мудрости. c'est de ne pas penser à ma sagesse. Это я должен думать о своей мудрости. C'est moi qui dois penser à ma sagesse. Задача его подчиниться. Et lui, son problème, c'est d'être soumis. Вот, то есть я вам, это Библия. Voilà, c'est la Bible. Je vous parle de la Bible. То есть задача его это подчинить. Я должен теперь, видя это, с мудростью от Бога, понимать, что это Церковь Божья. Павел предупреждал, что пасите, будьте внимательны, потому что если вдруг что из-за вас кто-нибудь пойдет не тем путем, ты ответишь за это. Вот о чем речь идет. Et ici, on parle de David qui est soumis. Et moi, en tant que pasteur, je dois avoir la sagesse de la part de Dieu de comprendre cela. L'apôtre Paul nous a tiré, il nous a dit de faire attention parce que nous devons nous occuper de l'Église. Si jamais il arrive à un membre de l'Église, c'est moi qui dois donner des réponses par rapport au Seigneur. И если я начал узурпировать эту власть, которую Бог дал мне, Если и je во commence- время ему я отвечу, то есть вот, с меня спросится, вот вопрос. Et si je commence à utiliser ce pouvoir pas comme il se doit, il me sera demandé pourquoi je l'ai fait. И это опасно Et c'est très для dangereux служителя. pour un serviteur. Аминь. Amen. Есть много мест Писания, просто что, знаете, даже сам Иисус Христос, он говорит, я ничего от себя не делаю. Vous savez, même Jésus dit que moi-même, je ne fais rien de moi. Отец, который послал меня, Le он Père qui m'a говорит, envoyé, что делать, вы понимаете? То il me есть dit, qu'est-ce я qu'il faut faire. подчиняюсь моему отцу. Et moi, je suis soumis à mon Père. Сын ничего от себя не делает. Он видит отца творящего, и он творит. Le Fils ne fait rien de lui-même, il voit le Père qui crée et lui, il le fait. Отец мой больше меня. Le Père, il est plus que moi. Аминь. Amen. Это слава Иисуса Христа. Ce sont les paroles de Jésus-Christ. Потому что когда в церкви нету порядка, Parce que quand il n'y a pas d'ordre à l'église, нету и мира. et il n'y a pas la paix non plus. Порядок La paix, приносит мир. l'ordre apporte la paix. Аминь. Amen. Порядок приносит мир. L'ordre apporte la paix. Порядок рождает мир. L'ordre fait naître la paix. Потому что когда порядок есть, Voilà. Quand il y a l'ordre,
все, что неправильно, лежит, оно бросается на глазах сразу. Tout ce qui se trouve pas là où il devrait se trouver, on peut le voir directement. Амен. Amen. Порядок, на только порядок сразу, это не на том месте, на том месте, на том месте. Et c'est juste de mettre de l'ordre, tu vas voir que certaines choses qui ne sont pas à leur endroit respectif. Порядок должен быть в наших домах, L'ordre doit être établi dans nos maisons, в наших семьях, dans nos familles, в наших взаимоотношениях с детьми. dans nos relations avec les enfants. Мы должны постараться привести порядок. Nous devons tout faire pour amener de l'ordre. Потому что порядок – это благословение. Parce que l'ordre, c'est la bénédiction. Порядок – это благословение. L'ordre, c'est la bénédiction. И мы в церкви хотим быть благословенными людьми. Et à l'église, nous voulons être des personnes qui sont bénies. Самое большое благословение, La plus grande bénédiction, кроме того, что мы спасены, à part du fait que nous avons été sauvés, это мир Божий. c'est la paix de Dieu. Аминь. Amen. Это мир, который внутри, вот в наших сердцах, мир. C'est la paix qui est dans nos cœurs. А этот мир, он приходит Et cette paix vient dans nous через порядок au также. travers de l'ordre. Аминь. Amen. Там, где беспорядок, Là où il y a le désordre, там хаос. là-bas il y a toujours un chaos. И как говорит один проповедник, там черти водятся. Et comme disait un prédicateur, Là-bas, il y a des démons qui se tournent. là-bas il y a les démons qui tournent. Порядок правильный. Et c'est une bonne chose d'avoir de l'ordre. Люби порядок. Tu dois aimer l'ordre. Это не просто, потому что есть эго. C'est pas juste parce que tu as ton ego. Мы не хотим. То есть Мы мы не понимаем, voulons что pas. само это чувство порядка, оно вложено в нас. Мы каждый хочет, чтобы порядок был. Но вот, быть в порядке самому, это сложно. Но мы все хотим, чтобы порядок был. Et ce paramètre d'ordre est à l'intérieur de chacun d'entre nous. Nous comprenons qu'il doit avoir cette parole, cet ordre. Как я говорил уже, Comme je l'ai déjà dit, от порядка никто не умирает. de l'ordre, personne ne meurt. Именно от просто порядка никто не умирает. Du fait qu'il y a l'ordre, personne n'est jamais mort pour cela. Но от беспорядка Mais du désordre, это точно. c'est sûr qu'il y a des gens qui meurent. От порядка не умирают. De l'ordre, on ne peut pas mourir. Даже в армии. Même dans l'armée. Говорят, это делай здесь, Он это te делай dit de так. faire ceci là, Когда fais человек, comme все, ça. отсюда матросы, которые, как, ну, знаете, там, знаете, тебе говорят, когда, допустим, вот такая, там, когда бьет, как его, корабль, шторм, Vous savez, quand есть определенные правила, которые нужно следовать. le navire est embarrassé par les И когда vagues, человек il y a говорит, un да, ordre. знаете, Vous savez, я сам знаю, как правильно. je sais moi-même comment faire. Тебя потом не найдут, потому что вода возьмет тебя и в море, Après, on ne va pas и te все. retrouver parce que les vagues vont t'emporter dans la mer. Вы понимаете, о чем речь идет? Vous savez de quoi je parle? Порядок – это благословение. L'ordre, c'est une И bénédiction. Бог, Et Dieu, Он Бог порядка. c'est un Dieu d'ordre. Бог порядка. Dieu est un Dieu d'ordre. Уважай порядок на работе. Tu dois respecter l'ordre établi au travail. Уважай порядок в школе, Tu dois в respecter l'ordre училище, établi à l'école, в СЖФ, в колледже. au collège, au cégep. Уважай порядок в доме. Tu dois respecter l'ordre établi Как à la сын, maison. как дочь. Уважай Comme порядок fils. родительский, как они дают порядок. Уважай Fille, это в доме. tu dois respecter l'ordre établi par les parents. Как жена, уважай порядок, который именно в ваших отношениях с мужем. Comme femme, tu dois respecter l'ordre établi avec ton mari. В церкви уважайте l'église. порядок, который есть в церкви. Tu dois respecter l'ordre établi à l'église. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Давайте встанем все вместе. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Просто давайте помолимся немножко. Alléluia. Nous allons prier un tout petit peu. Просто посмотри в свое сердце. Regarde seulement dans ton cœur. Бог здесь. И, Le Seigneur est ici. возможно, ты для себя что-то подчеркнул. Peut-être tu as remarqué quelque chose pour toi. Возможно, и нет, не знаю. Peut-être rien, je ne sais pas. Просто молись Богу. Prie seulement le Seigneur. Чтобы Бог помог и тебе, и мне. Бог помог нам Que le Seigneur nous aide, qui Как t'aide церковь. comme église, иметь порядок. et avoir de l'ordre. Держаться порядком. Rester dans l'ordre. Иметь уважение Avoir le respect к служителю. par rapport aux serviteurs. К служителям, которые Бог поставит в церкви. Aux serviteurs que le Seigneur a établis dans l'église. Потому что эти служители, они, знаете, они жертвуют многим, чтобы вам отдавать свое время, это внимание, проходят, знаете, мы это не видим.
Parce que ces serviteurs, pour vous apporter le service, le ministère, ils se privent de beaucoup de choses. Mais nous ne le voyons pas. Vuishi etu tsenu ni kada ni pa imiote. Vous ne comprenez jamais ce prix. Eta yevo attention zbogom. C'est sa relation avec le Seigneur. No at vas bog trebuie chuvi как сказать, ну слушай. Понятно, что это не культ личности, повторяю. De votre côté, vous devrez comprendre que ce que le Seigneur veut, c'est la soumission. Mais on doit comprendre que ce n'est pas le culte à la personnalité. Это не то. Ce n'est pas cela. И если пастор просит или служитель то, что против воли Божьей, ты не должен слушаться. Et si le pasteur ou bien un serviteur vous demande quelque chose qui est contre la volonté de Dieu, vous ne devez pas l'accomplir. Amen. Вы поймите правильно, то есть должен быть нормальный Ça doit être баланс. de façon normale, on doit avoir une balance normale. Но когда мы говорим о церкви, Quand nous parlons de l'église, если как церковь у нас не будет порядка, comme église, si nous n'avons pas de l'ordre, мы вымерем. nous allons mourir. В следующий раз я вам покажу, как порядок приносит умножение. Et la prochaine fois, je vais vous montrer comment l'ordre apporte la multiplication. Как порядок приносит рост, умножение. Comment l'ordre apporte l'agrandissement. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Даже в финансах, ты скажешь, у меня даже мало. Библия говорит, что Tu dis que je n'en ai pas beaucoup. много хлеба бывает и на ниве бедного, но многие гибнут от чего? Беспорядка. La Bible dit que parfois il y a beaucoup de pain, mais les gens meurent du fait qu'il y a le désordre. Иногда у кого-то смотришь, у кого-то не так много денег, как-то получает, но как-то живет аккуратненько, все. У кого-то больше. И говоришь, я не пойму, как. Parfois tu peux voir quelqu'un qui n'a pas beaucoup d'argent, mais il vit de façon mesurée. Mais il y a d'autres qui en ont beaucoup, mais ils vivent, ils n'en ont pas assez pour vivre. Потому что есть беспорядок в Parce qu'il финансах. y a le désordre dans les finances. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе. Alléluia Seigneur, merci. Мы благодарим Тебя за Твое присутствие. Nous te remercions pour ta présence. Мы благодарим, Господь Бог, Тебе за то, что за Твое Слово сегодня на этом Nous te собрании. remercions pour ta parole dans ce culte. Возвеличиваем имя Твое. Nous élevons ton nom. Господь, Ты учи нас сегодня о порядке Твоем, Господь. Seigneur, tu nous enseignes de ton ordre. Ты говоришь нам, Боже, о порядке внутри Твоего дома. Tu nous parles de l'ordre dans ta maison. Однажды ты пришел в храм, и в храме там, это был храм, да, но в храме то, что там происходило, это было беспорядка. И ты просто стал, ты просто гневался, ты взял бич, ты просто начал всех выгонять оттуда. Un jour, tu es venu dans ton temple. Oui, c'est un temple. Mais ce qui se passait là-bas n'avait de rien comme un temple. Tu as tout renvoyé, tu as tout renversé. Потому что написано там, что просто в твоем сердце есть то, что горит. И есть ревность. Ты просто ревнуешь, ты негодуешь о беспорядке в твоем доме. Et toi, tu n'aimes pas qu'il y ait le désordre dans ta maison. И мы молимся, Господь, как церковь. Et nous prions comme Église, Seigneur. Мы каемся, Господь, Et nous nous répondons перед Тобой, в своих сердцах. devant toi, dans nos cœurs. За те беспорядки, Господь, Du désordre, Seigneur. в которые, Боже, мы сами участвовали, или мы сами делаем. Que nous avons participé ou bien que nous avons organisé nous-mêmes. Мы каемся, Господи Боже, Nous demandons pardon за то, что, возможно, мы не настолько понимаем, кто такой духовную власть. du fait que nous ne comprenons pas c'est quoi le pouvoir spirituel. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Прости нас. Pardonne-nous. Помоги нам иметь правильное понимание духовной власти. Aide-nous à avoir la bonne connaissance du Помоги pouvoir нам, spirituel. Господи Боже, Aide-nous, Seigneur, иметь правильное понимание и правильное отношение к Твоим служителям. avoir la bonne compréhension et la bonne relation avec tes serviteurs. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Порядок плюс благословение. L'ordre apporte la bénédiction. Помоги нам, Боже, иметь порядок в своих семьях, Aide-nous à avoir de l'ordre dans nos familles, с нашими детьми, avec nos enfants, на своей работе, au travail, на всяком месте. dans tout endroit. Ибо порядок приносит мир, а мир – это благословение. Parce que l'ordre apporte la paix. Et la paix, c'est la bénédiction. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благословляем имя Твое. Nous bénissons ton Saint-Nom. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Slava Bogu, bratia și sestre. Gloire à Dieu, frères et sœurs. Pamięci ciemu очень правильно, да, это повторяю, чтобы поняли правильно, это не культ личности, да, поймите правильно. Но я понимаю одно, если мы не поставим порядок в церкви. Je comprends comme église, si nous n'établissons pas l'ordre dans l'église, Знаете, я вижу церковь не только сегодня, je ne vois pas l'église seulement aujourd'hui. я вижу церковь sobre через месяц, через два, через год. То есть я проектирую, я хочу реагировать не на сегодня только, я хочу реагировать уже, то есть я даже не хочу реагировать, я хочу уже опережать события. Et je regarde l'église pas aujourd'hui, je regarde ce qu'elle sera demain, après-demain. Je ne vais pas réagir par rapport à ce qui est aujourd'hui, mais je vais aller en avant. Amen. Amen. Я не хочу реагировать, я хочу опережать события. Je vais aller au-delà. Поэтому я понимаю, что если не будет порядка, Je comprends que s'il n'y a pas l'ordre établi, il будет много проблем. y aura beaucoup de problèmes. Но навести порядок Mais pour établir l'ordre, также принесет много проблем. il va amener aussi beaucoup de Но problèmes. эти проблемы лучше, я выбираю эти проблемы, Mais которые ces порядок problèmes навести. sont meilleurs parce que je choisis ces genres de problèmes. Навести порядок. Потому что d'établir я l'ordre. буду иметь проблемы, знаю, что Бог будет на моей стороне. Parce que si je veux établir l'ordre qu'il y a des problèmes, le Seigneur sera de mon côté. Amen. Amen. Потому что я делаю то, что просит от меня пасти церковь. Parce que je fais ce qui est demandé de moi pour s'occuper de l'église. Что тут будет проблема, что тут будет проблема. Que ce soit ici, il y aura des problèmes. Que ce soit là-bas, il y aura des problèmes. Начиная эту тему, я понимаю прекрасно. Commençons ce thème, je comprends très bien. Будет какие-то в наших сердцах, как называется, бурление, возможно, там какие-то бурление, штормы, ну как-то вот, я не знаю, как называется. Je sais qu'il y aura des bouillonnements qui vont se passer dans nos cœurs. Точно за что тут у молодежи тоже дома, там тоже их ждут разговоры, возможно, тоже. Je sais aussi que pour les Bourlение jeunes тоже à la будут. maison, il y aura aussi des bouillonnements qui les attendent. Но это правильно, родители. C'est la bonne chose, les parents. Не остановите, потому что бурление, наведите порядок. Vous ne devez pas laisser parce qu'il y aura un bouillonnement. Non, vous devez établir de l'ordre. Amen. Amen. Точно так De la же, même как façon, пастор, aussi я не pasteur, буду бояться, что порядок должен быть установлен в церкви. je ne veux pas avoir peur parce qu'il y aura ça. Non. Мы не хотим Doit жить как во времена établir l'ordre. судей, когда каждый считал, делать то, что он считал справедливым. Ne doit pas se passer comme ça s'est passé, comme on a lu que chacun fait ce qui lui était bon. Простым языком нашим, каждый сам себе указ. Excusez-moi de dire que chacun établit ce qu'il veut. Но Non, так быть не может. cela ne peut pas Церковь arriver. – это то место, где порядок. L'église, c'est un endroit là où il doit y avoir de l'ordre. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит каждого из нас. Сейчас у нас время для пожертвований. Свой путь мне яви, и пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.